варианты исполнения дымохода. Дымоходы бывают, как известно, одностенные и двустенные. Еще раз повторюсь. Одностенные они используются для гильзовки внутри канала кирпичного. А двустенные используются для того, чтобы выходить по улице или в пожаробезопасных местах тоже можно прокладывать утепленными участками. То есть там, где недалеко балка, перекрытие какое-то или что-нибудь еще. Кроме того, что они подразделяются на одностенные и двустенные, вот бывают э, три вида толщины стали. Это 0,5 сталь. Вот она повосит, потеж, потяжелее 0,8 и еще миллиметровая. Вот вообще 0,5. 0,8 и миллиметровая. То есть они издалека вроде бы не отличаются, но на вес и на, на долго... Срочной службы, так сказать, это довольно си сильно влияет. В два то раза есть... разница веса миллиметр и 0,5 Да, ровно в два раза. Связаться износ того же оборудования стали вот, э относительно 0,5 толщины, коэффициент 1,6. То есть, если 100 гривен стоит, допустим, такая труба с 0,5 стали, то с 0,8 будет стоить такое изделие э 160 гривен. Вот, есть, ориентировочно длительность работы э, при равных условиях 0,5 стали и миллиметровой стали в таковых условиях так сказать э, 0,5 то если все нормально то наверное получается в два раза из-за самой толщины стали но есть вопрос не в этом вот у нас есть менеджер по продажам э, называется Труба вот, которая объясняет, если с 0,5 стали от пожара дымохода сразу случается такое, то с миллиметровой стали просто такого не, не может случиться. Что это вы показываете? Это была труба в дополнительном утеплителе. Как есть считают многие монтажники, что на сауну надо повышенный утеплитель и она с 0,5 стали была смонтирована. Это было демонтировано на одном из объектов. Не знаю, чья труба. Но, по сути, чья бы она ни была, из 0,5 стали. Это сауна была или да, это жилой дом? Это сауна. И в результате большой температуры внутренняя да, труба. Ее просто как фольгу в костре деформирует. Это <г MONITIONAL> за какое-то время длительное, или это было cool. за один раз? Это, скорее всего, несколько раз было возгорание сажи еще. В дымоходе температура горения сажи 1200 градусов. Вот. Поэтому тут судить уже... В сколько раз, то получается, что 0,5 уступает здесь миллиметровый в сотни раз в данном случае, да, когда например, речь идет о температуре. Когда идет речь о том, что рано или поздно даже нержавеющий металл когда-то придет в негодность, это могут быть там десятилетия, но тем не менее нержавейка на самом деле не такая уж и нержавейка. Любая нержавейка ржавеет если на нее, например, положить кусок черного металла, поливать водой, идет реакция окисления, и все равно даже нержавеющий металл может прокоррозировать. Возможные диаметры складские позиции. На данный момент мы держим по 300 диаметр, все, что есть в каталоге, от 80 по 300. 80 мы не держим в утеплении, потому что, в принципе, на сегодняшний день довольно редко запрашиваемая, и в основном если 80 то это гильзовка, как правило, редко по фасаду выводится. Это 200-ка. 200-ка, вон наклейка там. Это труба радиатора. Ну, э, держим запасы складские всех диаметров, всех толщин стали. То есть, опять-таки, вернусь немножко назад, бывает вот каждая труба, например, вот, труба метровая, с трех толщин стали, потом она бывает еще в утеплении из трех толщин стали внутри. И утепление может заканчиваться кожухом, либо оцинкованным, либо нержавеющим. Вот нержавеющая труба, к примеру, вот оцинкованная труба. Вот. То есть, грубо говоря, теплая труба может быть в шести исполнениях. Полметровая теплая, к примеру, труба. Это нержавейка в оцинковке 0,5-0,8. И миллиметровая, и в нержавейки не 0,5-0,8 и миллиметровая. Вот. Ну и э, все толщины практически присутствуют на складе до 200-го диаметра. Кроме 140 он является на сегодняшний день не ходовой. И 125 диаметр тоже не ходовой, если что. Он, мы его можем производить, но мы его не держим на складе всегда на такие диаметры продаем переход там, допустим 130 на 125 или 125 на 120 вот, это без проблем э -э зачастую бывало такое что толщина стали миллиметр других производителей и толщина стали миллиметр наша при одинаковом диаметре на весах показывает э разные разный вес в общем отличается бывает на 10 до, до 20 процентов есть, например, наш завод сам, за, сам завозит часть металла, часть металла во время сезона, когда наш заканчивается, докупается у украинских, так сказать, поставщиков металла. И при том, что металл, поставщики металла могут у всех производителей, в принципе, меняться, потому что нету такого стабильного там, кто завозит очень много этой нержавейки, чтобы хватало потом на сезонные потребности, к примеру сварку швов я рассказывал вытяжка горловины тройников я рассказывал еще раз раструбная система это едино правильная система которая может применяться в дымоходах она не заужает получается диаметр получается минус всегда остается минусом а мама впускает в себя минус и таким образом, что диаметр все время постоянно одинаковый идет. Значит, вата используется порог, она измельчается специальным оборудованием у нас на заводе и при помощи пылесоса специального в камере забивается вата. Далее она под давлением прессуется и происходит еще контроль как бы на весах. Вата немножко может как бы тоже иногда меняться. Какого цвета должен быть этот порог, потому что применяют просто некую вату в дешевых э, дымоходах. Как определить, вот ты ну, купил вообще, с как, порог или не с порог? Ну вот этого я вам честно не подскажу. Вот, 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 вот это вот порог? Это ну это порог и белый может быть также порог. Вот он слегка может отличаться, просто вот здесь вот он не так измельчен как в трубе. Вот, вот, здесь ручная была забивка, так что нет смысла специальным оборудованием забивать. Вот так вот он выглядит вручную, забивается. Когда вату в трубу забивается, он измельчается еще сильнее и под давлением спрессовывается в трубе и потом закрывается вот этими сегментными кольцами, в которых, кстати, есть тоже такое весомое преимущество эти сегментные кольца они передают намного меньше температуру на кожух, и, следовательно, не так передается температура снаружи вовнутрь. Вот. Такое в Украине делаем только ну, когда-то в свое время. Это было обязательное требование российского рынка, когда завод еще на Россию поставлял тоже дымоходы. То есть это было обязательно у них там требование у самого крупного там потребителя этих дымоходов в России. Вот. было специально закуплено оборудование, которое делает такие вот сегментные кольца. Что такое вермикулит? Вот часто производители меньшего масштаба говорят: а у нас утеплитель вермикулит. Что ну, это такое? Мы, мы с вермикулита не производим. В общем, вермикулит это минерал, это мелкие такие камушки, как бы как песок. Но все равно там применяются вот такие потом кольца, заглушки с ватой у вот этих производителей и с вермикулитом трубу не так удобно монтировать, потому что ее невозможно потом разрезать, он очень сыпкий вермикулит. То есть как вата, он немножко не задерживается. В принципе, каких-то недостатков там или преимуществ также сравнить с базальтом нету. Единственное, что базальт он, он тоже не просто забивается в трубу, а достигается именно Правильность забивки за счет именно плотности определенной. Недостаточно обвернуть там, э -э, трубу, как вот любят кулибины да, э -э, в какую-то вату. Э -э, потому что плотность не, не та будет и не то утепление внутренней трубы. Мы привыкли подразделять э -э дымоходы это на такие категории, как основные элементы, куда относятся трубы, колени, тройники, элементы окончаний дымоходов, это конуса, грибки, э дефлекторы, флюгера, э искрогасители и э элементы проходов через перекрытие и специальные элементы, специальные элементы, куда относятся разного рода крепежные элементы и декоратив декоративные элементы. Итак, с самого начала. Вернемся про трубу. Коротко о трубе. Трубы номинальных диаметров бывают складские. Там 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 180, 200, 220, 230, 250 и 300. Это тоже да. складские диаметры. Завод делает до 1200 диаметра дымоход и вроде бы там какой-то есть заказ сейчас экспериментальный на полтора метра э, в диаметре дымоход должен быть значит а какие особенности трубы труба вся выполняется в минусе то есть если мы возьмем трубу она чисто 120 -я. раструб внутри всегда 121 -й. раструб мы называем плюс раструб мы называем раструбом раструб мы еще называем мамой это все одно и то же понятие Здесь, где на минусе есть зиговка, вот этот диаметр равен вот этому всегда диаметру. То есть, если нам надо укоротить трубу, нам нельзя, первое правило, это нельзя обрезать мамку. Надо всегда маму оставить. То есть, если на 10 см укорачиваем трубу, то с этой стороны ничего страшного, если это кольцо мы потеряли, потому что трубы одностенные бывают, кстати, метровые 0,5 метра и 0,3 метра. Двустенные они бывают метр, 0,5 метра и 0,25. Ну вот, прошу обратить внимание, вот какие сейчас швы идут практически и незаметные. Это лазер так валит. Вот, то есть на полметровых трубах даже вот этой Зиговки нету. Почему? Потому что она считается как монтажная труба, под подрезы изначально. Если нам вдруг надо будет 2 см укоротить, то нам зиговка потом будет мешать стыковаться. Поэтому не делается. Считается, что достаточно, когда будет зиговки на трубе другой. Как минимум вот эта зиговка не позволит внутренней трубе, которая зашла вовнутрь этой трубы деформироваться. ребро жесткости вот да. это вот вы называете зевовка, да? да, зевовка. Понятно. зевовка это то что дальше. Идет. посадка у наших труб пять с половиной сантиметров. что такое посадка? посадка это диапазон вхождения одного элемента в другой, а, в другой элемент внутрь. пять с половиной сантиметров. То есть, опять-таки, несмотря на то, что вот у полметровой нету зиговки, дальше труба не пойдет, потому что здесь начинает совпадать диаметр, и оно просто здесь уже упрется и далее не, не пойдет. Что касается одностенных труб, это пока... Все, ну то есть еще они бывают с трех толщин стали. Далее, есть э, трубы очень но э, трубы подолживачи мы применяем исключительно в ремонтных целях. Потому как на вертикальных участках их ставить нельзя. Тут получается один диаметр больше другого диаметра, но заканчивается так же самое, как и одностенная труба. Как-то такого рода гармошка получается. Почему нельзя на вертикальных участках? Потому что труба может просто сложиться, произойдет раз герметизация дымохода. На горизонтальных участках думают люди часто поставить, чтобы можно было потом отодвигать с котла и выполнять чистку. Теоретически это можно делать, но в практике получается, что все равно закоксовывается внутри дымохода, оно потом не так уж и удобно это делать. Поэтому применяется как ремонт. Допустим, здесь стоит элемент, здесь стоит элемент и надо смонтировать трубу, но чтобы не отодвигать котел, не разрушать здесь дымоход складывается труба и вот так раскладывается, как ремонтная. Дальше. Бывают трубы с ниппелем, под заказ делаем, что вот, пожалуйста, в каталоге можно показать сразу раз по каталогу. Мы пошли уже. Это для того, чтобы можно было измерительный прибор сюда воткнуть. Это тоже ниппель? Это, это лейка. Это другой элемент. А для него, в для реальности нибели. тут нету ниппеля? Сейчас нету, потому что это элемент исключительно под заказ. И очень-очень-очень а. редко заказывается. Крайне редко вообще это. В основном на промышленные всякие котельные, там, где надо за насосным оборудованием следить, за температурой в дымоходе, в котлетах и так далее, где очень много автоматики разной. А, дальше. Ну, колени 45 градусов. Сразу хотел бы сравнить, вот, допустим, на примере колена 45 градусов. Как делает его мы, как делает его некоторые другие производители. Тут просто идет штамповка, которая не всегда выдерживает. Иногда тут рвет металл. Это другой производитель. Да. И колени одинаковые по сути, но металла используется, видите, сколько довольно разное количество. Нету вот этой жесткости, никакого ребра дальше внутри, если мы попробуем погладить, здесь зацепы, в отличие, вот если можно здесь, намного более гладко. Назначение этого элемента? Назначение этого элемента, это если нам надо поменять вектор дымохода, направление дымохода, или, например, нам надо сместиться по оси. К примеру, нам надо обойти крышу, или нам надо задать направление, что нам надо под 45 градусов пройти стену то есть сюда труба ставится, потом 45-й тройник, к примеру. Или если больше смещения оси, то вот между коленями здесь ставится определенный участок трубы. И мы таким образом смещаем ось. Вот основное. Колени тоже бывают трех толщин стали. Нержавейка в нержавейке бывает, нержавейка в оцинковке. И одностенные, то есть... Вот. Дальше. Следующим элементом 90 градусов. В отличие от 45 90 градусов всегда имеет 3 сегмента. 45 2 сегмента. То есть что обеспечивает плавность в принципе поворота. Не, не такое грубо, грубое оно. Когда 45 применяется. 45 для смещения оси в основном. Бывает, что иногда, когда надо больший радиус, например, колено применяют. Вот где-то надо было просто выйти на 2 сантиметра выше или что-то другой размер нужен. Ну так надо было, предположим. Бывает, что через 2,45 мы тоже можем добиться поворота 90 градусов. Колени также бывают поворотные, но делаются не только для газового оборудования, потому что они могут выполняться только с 0,5 стали. Вот эти сегменты, когда поворачиваются, это не идеальные круги, это овалы получаются. То есть колено, когда приходит, оно на самом деле это прямая палка и вот так порезано наискосок. Когда мы поворачиваем секцию, просто, напросто, что происходит? Идет где-то напряжение овал на на круг находит, вернее, овал на овал находит, то есть таким образом и может просто от температуры распружинить и разобраться такое колено вот. поэтому мы поворотные колени не делаем с более толстой стали то есть в печах и твердотопах мы их не применяем вот. но тем не менее надо знать что такие существуют и делаются и только с накатой стали и имеют 4, 4 сегмента в отличие от стандартных 90-х то есть раз два три четыре сегмента Дальше, собственно, тройники. Тройники. Тройники бывают одностенные, двустенные, утеплители, не утеплители, и имеют также, э, имеют также э, вот на 90-м я показывал конденсат отбойник, вот в 45-м конденсат отбойник выглядит так. Это декоративная лента, ну, она несет исключительно декоративную функцию, потому что чтобы эстетически выглядела более красивее, потому что 45 е тройники пока по технологии только со сваркой можно делать. А двухстенный? Двустенные тройники, 45-ые двустенные. Я сюда не приносил, но вот 90 градусов, пожалуйста. Значит, какие мы имеем отличия? Одностенные тройники, ну, по европейским э, стандартам сейчас, э, получается, одностенные могут иметь э, маму в сторону, маму вверх, папу вниз. У двустенных тройников э, мама вверх, в сторону минус, и внизу тоже минус. Когда мы говорим минус-плюс, мы имеем, мы имеем в виду всегда непосредственно внутренний размер. Потому что когда мы говорим про маму или про плюс внутренний, то мы тем самым подразумеваем обратно пропорционально по кожику. То есть если здесь внутри мама, здесь папа. Если здесь внутри папа, здесь мама. Почему так? Потому что э, тройники на самом деле не 90 градусов. Треники 87 градусов, небольшой уклон, и когда под, под таким уклоном оно должно собираться тоже по конденсату, потому что если будет не по конденсату и конденсат будет попадать вовнутрь, внутрь, под, под, подтекать, как бы, если вот против конденсата, вот это подым вытекает конденсат на кожух и кожух тем самым потом разрушается, напитывает вата. Конденсат этот. Угу. поэтому правильно делать вот именно папой в сторону. А, дальше, а, дальше такой элемент как ревизия. Ревизия вообще это обязательный элемент в Европе, без него нельзя сдать дымоход. Что такое ревизия? Ревизия, вот я вам в руках ее покажу, вот допустим она утепленная, и вот она стоит как смонтирована на дымоходе. Вот ее лючок с этой стороны. Ревизия для чего нужна? Ревизия нужна для того, чтобы была, так сказать, мусор, мусорная. Если птица упала, сажа натрусилась и так далее, для этого должен быть отстойник обязательный. Вот у нас же в украинских реалиях в основном все в целях экономии привыкли монтировать под тройником там заглушку, клейку или разгрузочную платформу сразу. Ну, потому что этот элемент там может стоить там, от 300 до там, 1500 гривен, к примеру. И пытаются люди на нем сэкономить а чем лучше э, вот из такого обычного э, простого смысла если здесь поставить заглушку ну упала птица или что что-нибудь снял ее вот тебе все снизу 30 почистил 30 сантиметров должно быть э, вот этого отстойника по нормам так получается 30 сантиметров не достигают а по каким нормам зачем 30 ДПМ, почему и почему и тогда... не полметра почему а это, она это понятно по Вообще, ну, так придумали, что должен должен быть отстойник. Вот. Поэтому есть люди монтируют правильно, есть люди монтируют не, неправильно. Но ну, не значит, что дымоход без этого работать не будет. Дымоход работать будет. Просто есть нормы. Дальше. Телевизия. С ревизией все понятно, есть такие элементы, как лейка дека. То есть самый бюджетный вариант закончить снизу тройник, закрыть. Это лейка дека. То, то бишь тройник выглядит вот таким образом. Лейка, она мама, она одевается на папку. То есть когда конденсат течет, он вовнутрь лейки попадает и выходит здесь. И утеплитель закрывается, то есть, например, если тройник 120 на 180, лейка берется 120, и дека берется 180. Дека бывает из нержавейки и из оцинковки, а вот лейка бывает только с нержавейки, ну, на дымоход в частности, то есть, на вентиляцию можно там и оцинковки. Вот закрытая выглядит так. Но в этом случае мы не имеем права подпирать «но», потому что нам надо разбирать. Разбирать довольно-таки не очень удобно, потому что нам надо тянуть за вот этот цветок, чтобы снять два элемента. А когда уже дымоход поработал, все в в пыли, это... Проблематично. Это неприятно, как минимум. Бывает, что лейка может и закиснуть здесь, и не так легко снять. В общем, ну, есть этому решение, дальше расскажу. Вот. Ну, то есть, самый экономный бюджетный вариант, то, что считают все монтажники, это так, но... Так не является правильно, так не является нормой. Дальше. Можно вопрос? Да. Если эту нельзя снять и почистить, можно, и что-то сделать, но снять. с усилием почистить, да. так что делать с стойником, который вообще набьется всяким отстоем, и что с ним делать? Менять, продавать? Я, я дальше, дальше расскажу, да. когда мы дойдем до нужных элементов. И их назначение буду рассказывать. Дальше. К сожалению, на выставке не представлена, но есть шиберная заслонка. Шиберная заслонка э, применяется для того, чтобы полностью перекрыть э, дымоход. Но никогда не применяется на вертикальных участках. Обязательно надо на горизонтальном участке до того, как э, пойдет контакт с конденсатом, э, потому что просто-напросто э, не будет шибер долго работать и дымоход надо будет менять потому что на лепесток просто будет скапливаться сажа и конденсат то есть ставится на сухих участках до тройника от котла до тройника и вот эта заслонка не поворачивается вверх вниз она должна быть направлена в сторону на вертикальных участках можно только тогда когда дымоход идет таким образом вверх колено 45 градусов и потом тут тройник и конденсат уходит тройник. Так вот, на вот этом участке, который сначала идет вверх, он считается тогда сухой, потому что основной стояк в стороне и конденсат уходит по стояку в тройник. То есть дальше на схемах тоже покажу, расскажу. По рекомендациям вообще, хотя люди заказывают всегда глухой шибер, в листе должно быть отверстие. Если там не догорели какие-то угли, вы там, допустим, считаете, что котел затух, закрыли. На самом деле котел может.